Теперь здесь, что касается сцепления. Вот, как я уже говорил, в качестве троса сцепления у меня использован трос от автомобиля Lanos. Здесь, я не знаю, у меня использована вот такая деталь. Здесь имеется болт и с шаром. Здесь внутри стоит шарик. Здесь поджимной болт стоит, который зажимается, чтобы этот шарик не выскакивал из этой трубки. Я, честно говоря, не знаю, откуда это взято. Нашел на металлоломе. Поэтому даже не имею представления, где такая деталь может стоять. Может быть, в каком-то автомобиле. Ну, вот здесь у меня сделан вот такой шарнир. Можно здесь сделать что-то на гайках, я не знаю. Я просто использовал готовую деталь. Здесь установлен шарик. Здесь обычный болт. Зажато двумя гайками, чтобы это дело не раскручивалось. А вот здесь, что самое важное, сделан вот такой шарнир. И шарнир сделан с рычагами разной длины. Это сделано для того, чтобы вот тот ход ручки уравнять с ходом вот самого ролика. Если здесь бросить тросик напрямую, то хода вот этой ручки у меня не хватало для полного отжатия ремня. И сцепление у меня постоянно вело. Вот здесь, если посмотреть, вот этот ход, он не очень большой. Он составляет там всего-навсего где-то 30 миллиметров, не более. И вот этой длины у меня не хватало для того, чтобы полностью оттянуть вот этот ролик выжимной. Поэтому сделан был здесь вот такой шарнир с рычагами разной длины. Благодаря вот этим рычагам теперь у меня все работает так, как надо. Шарнир у меня установлен на ось. Здесь варен уголочек. На этот уголочек приварена ось, на которой вращается вот такой шарнир. И длина рычагов у меня здесь составляет вот этого короткого рычага длина получается 25 миллиметров, а длина длинного рычага 50 миллиметров. Получается у нас вот этот рычаг в 2 раза длиннее, чем вот этот. То есть, когда вот этот рычаг у нас совершает, например, ход в 1 сантиметр, то здесь мы уже получаем 2 сантиметра. Здесь у меня также вварен вот такой болт с шаром. Я вот в автомагазине купил готовые тяги карбюратора от Классики. Вот с такими пластмассовыми наконечниками, как их правильно назвать, не знаю. Это были взяты готовые, по-моему, 2 тяги. Вот что-то с подобным вот таким шарниром и вот такими тяжками с пластмассовыми наконечниками от ВАЗ-2101 и им подобным. Я купил полностью в сборе данный комплект и использовал вот этот шарик, вварил сюда на эту тягу, а сюда использую уже готовую тягу, только загнул ее, чтобы зацепиться за ухо ролика. А здесь использую вот такую пластмассовую вот эту деталь, которая играет у меня роль шарнира. Вот здесь эта пластмасска чувствует себя нормально, но когда я ставил ее вот на эту сторону, здесь усилие получается в 2 раза больше, чем
вот в этом месте. Ее постоянно рвало здесь. Поэтому здесь пришлось сделать из металла вот такую деталь. А здесь хватает и пластмассовой вот этой детали. Так, здесь у меня на коробку установлена вот такая плита, выполненная из металла толщиной 4 миллиметра, на которую установлен вот такой рычаг с пружиной. Это прижимная пружина, которая тянет ролик, и данный ролик натягивает уже сам ремень. Этот рычаг у меня также найден на металлоломе. Не знаю из чего это. Просто взят готовый рычаг, установлен на ось. Здесь установлен вот такой ролик. Ролик также нашел на металлоломе. Внутри у ролика стоит подшипник. Ролик вращается на подшипнике. Здесь имеется ось. Ось установлена вот в этот рычаг и здесь затянута гайкой. Здесь приварено одно ухо для того, чтобы установить вот эту тягу. А здесь приварено ухо, чтобы установить пружину. Здесь также приварено ушко. И сюда устанавливается пружина. Раньше у меня здесь стояла маленькая пружина, а здесь стоял регулировочный болт, чтобы эту пружину натягивать. Но эта пружина попалась какая-то нехорошего качества, и она просто-напросто сезона за два у меня просто-напросто сломалась. Одно ухо я изогнул ее, сделал новое ухо, но она постоянно начала у меня отламываться. Поэтому вот нашел вот такую пружину, выбросил эту всю регулировку, поставил просто-напросто пружину, и вот уже сколько лет это все работает. Так, здесь у меня установлены вот такие 3 подшипника, не знаю, вроде бы 202. Да, 202 подшипники в количестве 3 штук, которые играют роль обычного ролика. Здесь приварена металлическая пластина, приварен вал, надето 3 подшипника и здесь надето штопорное кольцо. Это была уже готовая деталь, не знаю, от какого-то станка. И вот таким образом у меня получилось вот этот ремень просто-напросто отвести от корпуса коробки. И когда этого ролика не было, ремень у меня тер о корпус самой коробки. Поэтому пришлось вот здесь сделать такой ролик, чтобы увести ремень в сторону. Так, длина вот этой тяги у меня получается, если по центрам, от центра до центра, получается 60 миллиметров. Это все сделано произвольно. Данная плита крепится 4 болтами у меня. Это стандартные крепления коробки к двигателю. И в эти же места крепится вот данная плита. Так, вот могу сказать, на какую высоту у меня установлен двигатель по отношению вот этой полки. Вот если взять вот 2 уха коробки и положить на них линейку, то вот здесь получаем прямую линию. Вот видим, вот этот металл обрезан ровненько здесь. И вот если от этой линии померить, то она составляет 50 миллиметров. Ниже делать здесь нельзя, потому что двигатель вот этим корпусом будет уже упираться здесь вот в эти металлические шинки. А упор здесь делать нужно обязательно, потому что вот эта крышка сделана из тонкого металла, и здесь все играет. Ну вот, когда я все это дело усилил, за ручку мотоблок, когда
таскаешь в разные стороны, нигде ничего здесь не играет. Все довольно жестко получилось. Варил я это все по месту, не снимая крышку. Вот как стояло это все на коробке, так я это все дело на месте и варил. Нигде ничего не загорелось, не сгорело. Все нормально получилось. И вот самый главный здесь нюанс. Вот когда использовать коробку от Запорожца, то ее нужно колоть, эту коробку, и вот этот редуктор нужно развернуть в обратную сторону. То есть раскалывается коробка, вытаскивается этот редуктор с ведомой шестерней и сателлитами, разворачивается в обратную сторону, и это все дело собирается. Если этого не сделать, то у нас получится 4 скорости назад, а задняя вперед. Когда же мы это все дело разворачиваем, потом получаем все наоборот. 4 вперед и задняя скорость назад, так как нам и нужно. Вот это один из нюансов, о котором нужно не забыть при изготовлении мотоблока из коробки автомобиля Запорожец. Так, здесь у меня на пластину вот эту еще приварены вот такие две шинки. Это для навесного, чтобы вешать сюда дополнительные грузы для балансировки навесного оборудования. А здесь в центре у меня варена вот такая болванка, в которой установлен подшипник с коленвала двигателя, в который садится сам первичный вал коробки передач. И вот здесь у меня сделан вот такой своего рода съемник. Здесь сделана резьба на 12 и выточен вот такой болт. Закручивая этот болт, он упирается в сам первичный вал и стягивает уже потом подшипник со всей этой крышкой с первичного вала коробки. Это сделано для облегчения разборки, для облегчения снятия вот самой крышки. Так, здесь ключ у меня под шестигранник, нет у меня сейчас под рукой этих ключей, значит воспользуемся газовым ключом. И вот сейчас мы это все дело вскроем и посмотрим устройство самого сцепления данного мотоблока. Я уже вот эти болты все заранее открутил. И сейчас снимаю крышку и покажу вам уже устройство самого сцепления моего мотоблока. Так, снимаем. Вот таким образом закручиваем болт. Снимаем эту крышку. С вала. Все вроде. Опа. Все. Есть это дело. Так, здесь у меня еще мусорка тут какой-то собрался. Так. Ну и вот видим само сцепление. Здесь у меня на двигателе шла шестерня под цепь. Зубчатая шестерня под металлическую цепь. Здесь в двигателе вот видим какой выходной вал. Он не круглый, а срезанный с обеих сторон. Поэтому что я здесь сделал? Я взял вот эту шестерню, токарем мне ее на станке сточил
И оставил от нее всего-навсего лишь вот внутреннюю часть, середину. Вот это посадочное место. А потом я взял обычный флянец и потом токарь мне врезал сюда внутрь вот эту середину с родной звездочки. И вот здесь потом вот он закрутил гужончики, чтобы это все дело не проворачивалось. И вот таким образом я получил ведомый флянец вместо ведомой звездочки. Ну, то, что оно так болтается, это на работу не влияет. И вот диаметр вот этого флянца у меня составляет, если померить по наружу, примерно. Так, а наверное я сейчас возьму штангенциркуль. Так, вот наружный диаметр его составляет 130. Ты смотри, блестит, не видно. 130 миллиметров. А внутренний диаметр составляет 100 миллиметров. Штангель, конечно, уже ржавый, но внутренний диаметр составляет вот здесь 100 миллиметров. Если я не ошибаюсь, это вроде бы профиль А. Вот этот маленький флянец, он сюда не нужен. Здесь в маленьком флянце просверлено опять же отверстие под гужон. Закручен сюда гужон, чтобы вот этот флянец у нас не снимался. И потом это все дело фиксировал я вот таким образом, просто-напросто проволокой, чтобы это в процессе работы не раскрутилось. Флянец я поставил тот, который мне попался в руки. Ничего я здесь не рассчитывал, не подбирал. Взял то, что попалось мне в руки. И, как оказалось, это то, что нужно. Вот мы видим, она не мертвая здесь сидит. Ну, так сидела ей родная здесь шестеренка или звездочка. А внизу в качестве флянца я использовал маховик от автомобиля. Я не помню, от какого это автомобиля. Нашел я его на металлоломе, этот маховик. Здесь самое главное, чтобы вот здесь была достаточная ширина для того, чтобы вот здесь нарезать ручей под ремень. И его диаметр составляет 235 миллиметров. 235 миллиметров. Так, вот я нашел данный маховик на металлоломе. Здесь в нем имелись отверстия. Я сюда, вот в данное вот отверстие, здесь крепилась корзина сцепления. Я вот в эти отверстия взял, поукручивал болты и их просто-напросто потом заподлицо обрезал. Сделал это для чего? Вот здесь, ну, ржавый сейчас не видно, но у меня получилось, когда токарь резал вот этот ручей под ремень, то половина отверстия получалось уже вылезала сюда внутрь. Вот видим, немножко там есть. И я вот, чтобы убрать вот эти все изъяны, укручивал сюда болты. Когда токарь это все дело проточил, то здесь никаких ям у меня не осталось. Это я сделал для того, чтобы у меня
не рвало ремень. Чтобы не было никаких здесь ям, задиров. Вот здесь было высверлено 2 отверстия для центровки. И первый ремень у меня это дело разорвало. Я сразу не понял, почему. Оказалось, там была небольшая заусеница. Я взял потом бормашинкой, это все дело заправил. И после этого все работает нормально. Вот был маховик. Если не ошибаюсь, вроде бы от запорожца только не 40-ки, а 30-ки. Но я могу и ошибаться. Это мне, так сказали, были на металлоломе. Ну, в принципе, по посадке похоже что-то. Но не уверен. Так, ну а в сам маховик я вот на 3 болтах прикрутил вот часть выжимного диска автомобиля Запорожец. Я взял выжимной диск, разломал его, это все разобрал и вытащил вот только одну середину со шлицевой частью. Вот видим, шлицевая часть. Я эту деталь вытащил из диска. Вот такой она имеет вид. Здесь втулка со шлицами, а здесь вот такой флянец. Здесь стояли пружины. Пружины я выбросил. Токарь мне проточил вот здесь флянец по диаметру вот этой втулки, чтобы она зашла сюда внутрь. Здесь немножко проточил также по диаметру, чтобы это все дело село внутрь плотно. Я потом произвольно просверлил здесь 3 отверстия и взял это все дело на болты. Здесь закернил каждую гайку, чтобы это все дело не раскрутилось. Вот теперь этот вот такой шкив надеваю на сам вал. Надеваю на сам вал. Все. Вот у меня такой привод моего мотоблока. Вот этот шкив сидит на самом валу. Здесь вал имеет также упорный подшипник. И больше ничего у меня здесь не добавлялось. Шкив сам по себе имеет небольшой люфт. Я сначала хотел на вот эту крышку в 3 точках поставить 3 упорных подшипника, подпружинить их пружинами, чтобы они прижимали все это дело, чтобы он сидел вот здесь ровно, чтобы убрать вот эти все люфты. Но у меня до этого руки не дошли. Ну вот смотрите, мотоблок отработал уже, наверное, лет 10 или около этого. В вале люфта нету. Здесь практически нигде ничего не разбито. Вот смотрите, он довольно плотно сидит на шлицах. Шлицы целые, нигде ничего не выедено. Смотрите, выработки нигде нету. То зачем изобретать велосипед? Здесь обороты не очень большие, поэтому вот эти люфты здесь ничего плохого не сделают. И еще вот здесь что забыл. Здесь на саму вот эту втулку со шлицами со стороны вот этой плиты варена упорная шайба. Это сделано для того, чтобы маховик не уходил туда назад. Он вот этой шайбой здесь упирается. И плюс к тому же еще вот эта шайба прижимается самим вот этим подшипником
Она еще служит для того, чтобы прижать маховик более плотно к самому к самому первичному валу. Это также способствует уменьшению люфтов на самом маховике. Вот если так он болтается, но если его здесь еще прижать, придавить назад, то вот эти люфты становятся намного меньше. Так, вот такой у меня здесь самодельный шкив. Ну а здесь верхнюю часть коробки я вот взял, вот здесь вырезал под ремень. Я здесь ничего резать не стал, чтобы исключить вот здесь попадание различного мусора и пыли вот как раз в эту часть. Поэтому я вырезал окно только вверху для шкива. А это все оставил как есть. Это все дело закрывается вот этой металлической плитой. И сюда, в принципе, пыль и мусор практически не попадает. Так, как я уже говорил, этот двигатель имеет две скорости, и работаю я обычно на первой скорости. Точно не помню по характеристикам, там первая скорость на выходном валу получается 300 с лишним оборотов, на второй скорости 600 с лишним оборотов. Но второй скорости для этого мотоблока много. Вот как раз первая скорость двигателя с выходом в 300 с лишним оборотов. Я не помню, вот посмотрю по характеристикам двигателя, скажу более точно. Как раз хватает для этого мотоблока. Я не думал, что мотоблок с этим двигателем получится таким удачным. Вот как раз этот двигатель как будто бы специально создан для этой коробки, для коробки от автомобиля Запорожец. Вот передаточного числа хватает как раз в самый раз. Как раз. Как будто этот двигатель был специально сделан для работы в паре с этой коробкой. Вот первой скорости на этого двигателя хватает вполне, чтобы было комфортно работать данным мотоблоком. Скорость мотоблока как раз такая, как нужно. Обычно на второй передаче я и пашу огород, и выбираю картошки, обрабатываю все. Вот первая, вторая передача то, что надо. Третья, четвертая передача будет то, что надо для переездов. Если подцепить к этому мотоблоку прицеп, третьей, четвертой передачи будет в голову хватать. Я, честно говоря, не думал, что получится мотоблок с таким классным передаточным числом. Вот если поставить на эту коробку китайский двигатель без коробки, то там, я не знаю, там нужно делать какие-то понижающие валы, чтобы понизить обороты двигателя, потому что там идут двигателя китайские все высокооборотистые. Если ставим такой двигатель на эту коробку, то даже на первой передаче за мотоблоком приходится бегать. Там слишком много оборотов двигатель выдает. А вот ZID двигатель это то, что надо. Двигатель довольно мощный, имеет свою коробку, и плюс к тому же бензина он берет не очень много. Вот, например, мне выбрать картошку на 3 огородах в общей сложности 20 соток хватало 2 литра бензина. Сами считайте, много это, немного. Я считаю, что 2 литра бензина на 20 соток для уборки картошки это немного. Я думаю, здоровье наше стоит намного и много дороже, чем 2 литра бензина. Вот здесь у меня еще варены дюймовые трубы. Здесь на чулках имелись вот такие металлические
наварены П-образные пластины. Здесь, я так понял, у москвича стоял как раз отбойник резиновый. И вот я в эти железки варил как раз дюймовую металлическую трубу для усиления вот этой навесной балки. Потому что я сначала, когда сделал мотоблок, приварился только был вот к этому креплению. Вышел на огород с плугом, и у меня это все дело оборвало. Слава богу, что у меня хоть не повырывало шпильки с самого блока. Оборвало лишь только вот здесь по сварке. Ну, это было здесь хлипковатое такое соединение. Поэтому решил вот сделать таким образом. Здесь в трубу вварена гайка под болт на 12 или на 14. И здесь в швеллере сделано отверстие и прикручено болтом в трубу. А здесь труба намертво приварена уже к самому чулку. И вот таким образом это все работает уже много лет. Нигде ничего не ломает, не вырывает. Так, и вот здесь у меня сделана еще ножка. Вот таким образом здесь сделана П-образная пластина. Так, вот, если посмотреть, это сделан упор, чтобы когда я эту ножку закручиваю, чтобы она не проворачивалась. А здесь обычная П-образная пластинка, просверлено отверстие. Вот смотрите, как работает данная ножка. Здесь упирается, дальше она набрасывается, стоит пружина, и вот таким образом она отбрасывается. Очень удобная вещь, потому что в любой момент можно мотоблок поставить на ножку, не думая, чем его подпереть. Так, что еще я забыл сказать? Так, колеса у меня взяты от автомобиля ЛУАЗ, Волынь. Резина на 13, но немножко вот эти колеса, диски посажены внутрь. Но, в принципе, это здесь роли не играет. Нужно делать вот этот дорожный просвет под те диски, которые у вас есть. Так, резина у меня лысая. Ну, все работает пока нормально, даже на лысой резине. Ремень у меня на 1400. Его вполне хватает. Вот видим в натянутом состоянии ремень, но здесь зазора хватает, чтобы он не упирался в обратную сторону. Ставил я ремень поменьше, он сюда не подходит. Так, вот в принципе все, что я вам хотел рассказать о своем мотоблоке. Если есть у вас какие-то вопросы ко мне, задавайте, отвечу всем. Может быть, я что-то упустил. Поверьте мне на слово, мотоблок получился то, что надо. Да, один у него недостаток, что на него не поставишь фрезу, или нужно делать какой-то редуктор, ставить фрезу сзади. Но это его один всего-навсего недостаток. То, что на него нельзя установить фрезы. А так, вешай плуг, различной навесной, все работает прекрасно. Это уже проверено многими годами. Как я уже говорил, он работает у меня или 9, или вот это уже 10-й год, не помню. И я им доволен. Так, ну в принципе, вот и все, что я планировал вам рассказать. Всем пока.
Подписывайтесь на канал. Еще вот выложу следующее видео об устройстве глушителя. Также очень нужная здесь вещь, потому что вот этот его родной глушитель, он здесь никакой роли не играет. Тарахтит, ревет двигатель довольно сильно с его родным глушителем, поэтому вот пришлось мне его немного доработать, но об этом в следующем видео. Посмотрите еще, напоминаю, второе мое видео, где я устанавливаю этот двигатель вот на резиновые подушки для того, чтобы убрать вибрацию этого двигателя. Так, все, всем пока.